В общем, часть вторая. Предыстория и сборка. Тачка жены. Хорошо, что не клиентская. Было бы, наверное, намного обиднее столкнуться с такой проблемой. В общем, стояла родная поршневая, стыковая. Менял я ремни каждые 10, наверное, 15. Ну, как бы боялся обрыва. В общем, произошла беда. Вообще, даже первый раз со мной такое. При развороте колесом цепанул пыльник шкива коленвала. Оторвался ручеек ремня генератора. Пока парковался, ручеек намотало под звезду коленвала, скаканули метки, загнуло клапана. Вообще быстро все случилось, даже не понял. В общем, разобрали мотор, блок отправили на расточку ребятам, они все расточили. Своя поршневая у них, поршневая Кострома, каждый поршень под свой цилиндр точился. Момент такой по поршневой, может кто не знает или не сталкивался. Стрелка, по идее, должна смотреть в сторону ремня ГРМ. Но как бы тут производитель, не знаю почему так сделал, то есть стрелка смотрит в сторону маховика. Я не первый раз столкнулся, то есть отправлял им уже, наверное, блоков 6, наверное. И ставил всегда Кострома, поршня. И на них на всех была стрелка, смотрела в сторону маховика. И ребята мне, кто отправил, сказали, не обращай внимания на стрелку, собирай по клапанам. То есть, как бы тут и видно. Нижний это впуск, верхний выпуск. То есть, как бы так и собрал. По-правильному, не ориентируясь по стрелке. Итак, в общем, собрал голову, клапана, все притерли. Собрали, поставили. По запчастям. Шатуны заказывал на Озоне. Заказал еще гидрики на Озоне фирмы Ина. Стоили они там, по-моему, что-то 3500 или 4000. Вообще, первый раз со мной такое. Вот реально, сколько лет работаю, лет, наверное, 12 уже. Ни разу такого со мной не было. Первый пуск, компрессия 0. Как будто клапана загнула. Думаю, блин. Ну ладно, разбираю, достаю гидрики, закидываю старые, запускаю. Все, завелась, сильный стук. В итоге разбираю третий раз, ставлю новые опять, прокачиваю их, запускаю, компрессии 0. Разбираю еще раз, ставлю в один цилиндр 2 новых, в остальные старые. Завелась на 3 цилиндрах, в первом компрессия 0, в остальных по 13. Разбираю опять. Еду в магазин, покупаю АвтоВАЗ, гидрокомпенсаторы. Ставлю, запускаю, все. Запустилось с полтычка, проблем нет, работает ровно. Но треск, стук, как вот на первом видео было, ужасный стук. Это лишнее, это не наше. В общем... Получилась такая история, короче. Помимо того, что точился блок, я не знаю почему, я никогда этого не делал ни на одной машине. Я решил себе сделать плоскость на блоке. Вообще не знаю почему, что меня на это подвело. Поставил я прокладку, металлопакет, двухслойная. Но, как бы это, наверное, моя ошибка была. Поторопился. Надо было ставить паранитовую прокладку, она намного толще. В общем, результат какой? Поршень, стук вообще вот этот ужасный был. Поршень, вот даже, наверное, видно будет, поршень бил по головке. То есть вот тут пористость видно, а тут уже пористость отбила. То есть как бы пусков было немного, то есть просто проверяли, запускали, и как бы вот он долбил. И било по голове. То есть эта пористость отпечаталась и на головке. То есть вот он весь стук был. Но есть еще вопросы по шатунам.
тоже на Озоне заказывались. Крышки шатунов, как мне кажется, не родные. Потому что производитель, когда их делает, эти шатуны, то есть он литой, целиковый, все это стачивается. Вот эти отливы сточенные, все должны быть один в один, прям стык в стык. И только потом он пилится, крышка. Я взял для примера первый шатун, поехал в магазин, мне достали АвтоВАЗ. Я его сравнил, правда, да, то есть отливы все один в один. То есть такого кривого не должно быть. Хотя тут все по циферкам, все дела. Ну, это ладно. Может, кто знает, что-нибудь напишет. Причина стука была: поршень бил по головке. Так что проверяйте, смотрите, как собираете.